Ассаляму алейкум. Это Shinobi Times. Самые необычные новости из мира технологий и будущего. Самые крупные геоэкономические сдвиги никогда не начинаются с громких заявлений, они начинаются с тишины. За последние годы Саудовская Аравия вложила в цифровую и вычислительную инфраструктуру десятки миллиардов долларов. Речь идет о дата-центрах, облаках и системах управления экономикой. Изначально значительная часть этих проектов опиралась на китайские технологические решения. Оценки инвестиций в такие системы варьировались от 10 до 20 миллиардов долларов. На расширение остановилось. Контракты не были разорваны, они просто перестали расти. Новые вычислительные кластеры и национальные проекты начали переходить на другую элементную базу. Тихо, без заявлений. Ранее существовала негласная логика – нефть в обмен на технологии. Саудовская нефть для Китая оценивается в десятки миллиардов долларов в год. Технологические поставки рассматривались как часть баланса. Если взять объемы поставок нефти и средние рыночные цены, речь идет примерно о сумме от 40 до 60 миллиардов долларов ежегодно. Когда технологическая зависимость начинает ослабевать, этот баланс меняется. Экспортер больше не связан встречными обязательствами. Нефть остается товаром. Но в условиях тишины она снова превращается в инструмент влияния. Именно это делает происходящее по-настоящему опасным. С вами был Shinobi Times. Берегите себя, вдохновляйтесь и подписывайтесь на наш канал. До встречи в следующем выпуске.